эта дорога, она дала новую страницу жизни село Вежери. Проложили отличную дорогу и открыли новый дом культуры в селении Вежери-Юрт. Сегодня большой праздник. Отдыхать на природе любят все без исключения, а вот прибрать за собой удел избранных. Участники проекта «Эколокация» пришли на помощь заповедной зоне Эрзи. Мониторы, дефибрилляторы, электрокардиографы, шприцевые дозаторы, УЗИ-аппараты. Вся эта аппаратура крайне необходима была реанимационным больным. В Ингушскую республиканскую клиническую больницу поступило новое оборудование. Воды нету, свет мы сами собрали деньги. И жить уже невыносимо в таких бытовых условиях, и переезжать нет особого желания. Чем вызван этот парадокс жителей многоквартирного дома в заводском районе? Сегодня в аэропорту Магаз с почестями встретили наших боксеров, триумфаторов международного турнира Cold Wars. Здравствуйте, это новости 24. Селение Вежери-Юрт, преобразования, которых ждали очень давно. Сегодня там торжественно открыли качественную дорогу. Она была построена в рамках нацпроекта. Протяженность полотна более 10 километров. Кроме того, ввели в эксплуатацию новый дом культуры с концертным залом на 200 мест. На церемонии присутствовал глава региона Махмуд Али Калиматов. Репортаж Зелимхана Калоева. Тряска, шлейф пыли, периодический ремонт автомобиля. Теперь все в прошлом. Едешь без помех и как по маслу. Новую дорогу между Малгобеком и отдаленным сельским поселением Вежери-Юрт ждали очень давно. Идеально ровная и качественная. Протяженность дороги почти 12 километров. Из них порядка 3000 метров покрытие идет по лесному массиву. Барьерное ограждение, остановки, разметки, все как и положено. Трасса, о которой жители и не мечтали. وتيجي داستونا هذا أزل يخبرته مير يدوخ صوت مدر ديارياس خل سنة يعبل بلا شيء. Старая дорога была построена еще пленными немцами во время войны. Здесь лежала каменная брусчатка. На некоторых участках просто земляное полотно. Отсутствие качественной дороги ощутимо усложняло жителям путь до административного центра, расположенных там важных социальных объектов и других сел района. А вызов скорой помощи занимал целую вечность. دليت باشن رواقيو أزاي أخير متريش يولش كت متريش خني أسخني استمتج يخت ده ده خواست بير عبلا متج يخير عبل دقدي ثاخت ده ده ما لا دولت الحقيقة طبعا حيز لا تشقيت دي دوم كولتوري يوز حيز لا تشفوك يوز حيز لا تصادق يوز حيز لا تشفيش أكو شيء كده فات يوز تاك تخون ويوت ده تخونش أخت دي فرقت ويس. Они считали себя отрезанными от цивилизации, поэтому и организовали коллективное обращение к главе региона еще в конце прошлого года. Обещание, данное руководителем субъекта, было выполнено в самые короткие сроки. Дорогу построили за 3 месяца. Махмуд Али Калиматов поздравил сельчан и поблагодарил работников Ингуш-Автодора, внесших вклад в дело строительства новой дороги и своим трудом сделавших это возможным. Хочу поздравить вас. В действительности такой объем работы, который сделало управление Автодора Республики Ингушетия, это благодаря рабочим, которые стоят. Эта дорога, она дала новую страницу жизни село Вежери. И я вам честно скажу, когда я первый раз ехал, мне это село настолько понравилось, и по дороге, вот сейчас когда из окна смотришь, там настолько красиво, пока даже едешь. А когда подъезжаешь к вам, это, наверное, одно из красивейших сел в Республике Ингушетия.
Строительство объекта включено в план реализации нацпроекта «Безопасные и качественные автомобильные дороги», 7 остановочных комплексов и 5 пешеходных переходов. Осуществлена замена 159 дорожных знаков. Масштабные работы завершены. Торжественное открытие состоялось после символичного зеленого света светофора. Первыми движение открыли дорожники. Из-за отсутствия нормальной дороги о полноценном развитии отдаленного села, являющегося крайней северной населенной точкой Ингушетии, не было и речи. Однако сегодня в селе двойной праздник. В Вежери-Юрте открылся и новый дом культуры. Это долгожданный и первый ДК за всю историю села, который стал самым приятным подарком для всех жителей сельского поселения. С важным событием сельчан поздравил лично глава Ингушетии. Красивое, доброе здание, которое для жителей этого села этого не было. Поздравляю вас, чтобы вы здесь и житейские вопросы села своего обсуждали, и могли отдохнуть и обсудить те или иные вопросы, которые касаются вашего села. Дал эту вокловщину, дал мяш могуш галтвей, дик мага мы голдвейн. Торжественное перерезание ленты, а дальше Махмуд Али Кальматов осмотрел очаг культуры. В новом ДК отныне будет функционировать своя библиотека, в которой собрана большая литература. Также здесь предусмотрен и концертный зал на 200 мест, оснащенный современным световым и звуковым оборудованием. В общем, благовидности жителей нет предела. Помещение для сотрудников, вокальный кружок, актерский класс – это далеко не полный список того, что есть в новом доме культуры. Здесь созданы все условия для досуга сельчан и развития талантливой молодежи. Приблизьтесь, пожалуйста. Я понял, вы в образе. В образе уже. Вы видели, да? В образе. Можно я сфотографируюсь с будущими актрисами? И какой же ДК без танцев? Кружок хореографии самый популярный среди местных детишек. تون چه ایشش میاریه داد چه هسته حتی چنی داد چه وقت ایدنست بیرش داوجا اشکال خورد اشکال ما هم یار غزدال اقلا هم چه خوش بیاکت دنی نچه. Дома культуры в каждый отдаленный уголок республики. Вежери-Юрт – небольшое село, в котором проживают более 1000 человек. С открытием социально важного объекта появились и новые рабочие места. Соцобъект построен по госпрограмме «Комплексное развитие сельских территорий». Новый дом культуры и дорога – это только начало масштабных инфраструктурных преображений. Зелимхан Калоев, Магомед Билакиев, Новости 24. Правительство России по поручению президента страны Владимира Путина готовит новый национальный проект «Туризм». Из-за пандемии, по словам экспертов, внутренний туризм станет очень востребованным в стране. В рамках проекта планируют разработать и недорогие цены на билеты, и любые виды транспорта, которые позволят с комфортом добраться до российских курортов. Отметим, что в регионе также немало зон отдыха, где приезжие и местные могут провести свой досуг. Основной поток идет в горную часть республики, на курорт Арымхи, где за несколько лет создана развитая туристическая инфраструктура. Так, в прошлом году Ингушетию посетили более 130 тысяч туристов из разных стран мира. Настоящий экологический десант в Эрзи. В рамках проекта «Эколокация» волонтеры очистили территорию заповедной зоны. Последствия отдыха любителей в кавычках природы устраняют те, кто действительно заботится об окружающей среде. Такое рвение поддерживается и поощряется. Приехал к ребятам в горы и председатель ингушского правительства. Сюжет Хава Гагиевой. Ранним утром волонтеры-экологи приехали в заповедник Эрзи, чтобы очистить прибрежную зону реки Ассы. Кучу мусора отдыхающие оставляют здесь практически каждый день. Танзила Калоева относится к числу неравнодушных людей, которым дорога атмосфера родных мест. Сама с детства обожает пикники, к ним приучили родители. Отмечает, что безответственных отдыхающих хватало всегда. Повзрослев, она решила найти какой-то выход из этой антисанитарной ситуации и внести свой вклад в заботу об экосистеме.
В 2018 году Машук дал мне такую возможность, я поучаствовала, и это был для меня большой опыт. И после первого моего выигрыша, когда я уже реализовала в 2019 году, в прошлом году мы подали заявку на заочный грант. И опять же выиграли, и поэтому это теперь мой второй опыт, и я очень счастлива, что добилась этой цели, что смогла хоть какой-то участок очистить, сделать хоть как-то лучше природу. Весь ее путь курировал руководитель молодежных инициатив Адам Мальсагов. Как и в прошлом году, он собрал команду для осуществления эколокаций. Команда из 30 человек эко-волонтеров проделали огромный труд для очистки в первый день водоемов и последующие 2 дня в горной местности, отмечая, что в сравнении с прошлым годом мусора меньше. В этом году мы заметили такую тенденцию уменьшения количества каких-то несанкционированных выбросов мусора и в целом загрязненности. С чем это связано, довольно сложно судить. Может быть целый комплекс причин и меньшее количество отдыхающих, или может быть повышение культуры, экологической культуры у населения. Разные причины, но итог такой, что по сравнению с прошлым годом, когда мы проводили аналогичную работу, количество собранного мусора составило было в несколько раз меньше, хотя охват территории был такой же, даже еще больше. Вмешательство человека, даже самое незначительное, всегда отрицательно сказывалось на природе. Но во время отдыха, видимо, об этом совсем не думается. Голова болит только у активистов. В импровизированном субботнике приняли участие 10 девушек и 20 парней. Своим посылом они хотят достучаться до земляков. Чистота половины веры – это заглавное, а так это наши места, наша Родина. Это места, в которых мы отдыхаем месяц, летом, ежедневно некоторые. Мы здесь практически выросли, но не бережем ее должным образом. Проект пошел на пользу не только ингушскому обществу, но и стал центром объединения ребят. Вместе они занимаются планированием новых мероприятий, обсуждают, что уже удалось сделать своими силами и как это созидательно скажется на родном крае. Принять участие в проекте эколокации приехали даже соседи из Ставропольского края. Это прекрасная республика, она всегда не перестает удивлять прекрасными местами. И, конечно, очень важно, чтобы мы соблюдали чистоту, потому что раз здесь вот такие вот прекрасные горы, такая прекрасная история сохранилась на территории Ингушетии, конечно, мы должны соблюдать чистоту, чтобы впредь мы любовались и дальше прекрасными просторами этой республики, чтобы наблюдали наши дети. По завершению 3-дневного проекта на берегу Асы по пути во Внушки активистов ждала делегация Министерства природы и Комитета молодежи. Привезли экоработникам закуски, а затем уже на лобном месте подвели итоги акции. Ближе к вечеру собрание экологов посетил председатель правительства Владимир Сластенин. Вот так вокруг костра обсудили интересующие вопросы, поговорили о дальнейшем развитии молодежных организаций. Мы повстречались с активистами молодежи, с комитетом молодежи, с комитетом по туризму. И очень много узнали вопросов, проблем, которые волнуют нашу молодежь. Молодежь у нас прекрасная, хорошая. Оказывается, есть такие достижения, что и уже по Машуку мы выиграли гранты. 32%. Да. И очень полезный сегодня был сбор. Я думаю, нас поддержат во многих начинаниях, о чем сегодня просили ребята и по КВНу, и по проведению этих вещей именно на территории Ингушетии. Проект эколокации входит в федеральную целевую программу «Вода России», по реализации которой, кстати, республика уже 4-й год подряд занимает 1-е место. Остаться в лидерах планируют и сейчас. В планах очистить все реки в Назрановском районе. В первую субботу сентября будет проведена акция на реке Назранка. Дело в том, что очень много обращений именно по реке Назранка. И будем проводить там. И в русле реки Суджа тоже также будет проводиться акция. Еще как минимум 3 акции у нас в планах есть по очистке берегов. Владимир Сластенин поблагодарил всех участников за активный вклад в экологию республики. По словам Адама Мальсагова, в следующем году они собираются продолжить свою миссию по очистке зон отдыха. Хава Гагиева, Адам Гулоев, Адам Далаков, Новости 24. Глава Ингушетии поздравил руководителя управления Федеральной службы по надзору в сфере защиты прав потребителей и благополучия человека по Республике Ингушетия Бориса Камурзоева с юбилеем.
И в его лице поблагодарил всю команду управления за проделанную работу и за активный вклад в борьбу с пандемией коронавируса. Руководитель субъекта отметил качественную работу по мониторингу инфекции и информационного сопровождения, организации лечебных процессов и лабораторных работ. Он добавил, что профилактическая медицина является опорой здравоохранения, поэтому каждодневный труд специалистов службы особенно важен для сохранения и укрепления здоровья жителей Ингушетии. Ту дорогу, которую начало ковида и в последующем руководитель управления Роспотребнадзора по Ингушетии делал работу, его коллектив, она была очень огромной, она была сложной, она была иногда критической. Твой юбилей, мне хочется, Борис Ильич, сказать, что огромное спасибо еще коллективу, твоим заместителям, которые доносили до людей подробности, объясняли, разъясняли все. Вот так надо нам теперь и дальше работать. Чтобы Роспотребнадзор, управление, оно у нас было первое в России по всем направлениям. И я думаю, у вас это получится. В свою очередь Борис Камурзоев поблагодарил руководство республики за оказываемое внимание и всецелую поддержку. Мы постараемся, мы сделаем все, чтобы не подвести службу и вас. И то, что вы нам напутствовали в лидерах, мы тоже постараемся. А за поддержку службы огромное спасибо от меня и от всего коллектива. И теперь статистика. 5267 новых случаев заболевания за сутки по России. Таковы данные Оперштаба. Всего по официальным данным в стране число больных составляет 871 894. Выздоровели 676 357 человек. В Ингушетии зафиксировано еще 22 новых случаев за сутки. Всего по данным Оперштаба в регионе зарегистрированных случаев 3792. Победили болезнь 3196. В тяжелом состоянии сейчас находится 19 пациентов, один из них на ИВЛ. В течение 2 недель в Ингушскую республиканскую клиническую больницу будет доставлена кислородная станция. Это коренным образом изменит и облегчит работу медперсонала, особенно в условиях пандемии. Новое оборудование поступило в Ингушскую республиканскую клиническую больницу. Его закупили в рамках оснащения дополнительно создаваемого коечного фонда государственных медорганизаций. Светлана Томова продолжит эту тему. На борьбу с коронавирусной инфекцией федеральным центром было выделено свыше 70 миллионов рублей, чтобы приобрести необходимое оборудование для слежения за жизненными показателями больных в отделении реанимации. Все эти средства были направлены на покупку медтехники. Конечно же, в реанимации РКБ имелось свое оборудование, но оно уже технически устарело и нуждалось в замене. Мы получили очень много оборудования, включая мониторы, дефибрилляторы, электрокардиографы, шприцевые дозаторы, УЗИ-аппараты. Вся эта аппаратура крайне необходима была реанимационным больным, и следящая аппаратура, и диагностическая, и дозаторы, которые дозированно подают лекарственные вещества конкретно каждому больному. Это большое подспорье в нашей работе. Назир Халухоев – волонтер. И с первого дня коронавирусной инфекции помогает врачам и медперсоналу в отделении реанимации. За это время молодой человек приобрел определенные навыки, но специального медицинского образования не имеет. В частности, знает, какие показатели должны быть выведены на мониторах больного. В случае каких-либо изменений сразу зовет врача. По словам Назира, помогать врачам всем, чем можно – это святой долг каждого из нас. Я, не будучи медиком, для меня вначале это было сложно, сейчас я уже привык и научился всем тем азам работника именно отделения реанимации. То, что они умеют, уже научился делать и выполнять ту самую работу, которую они выполняют. Также, по словам главврача больницы, в течение 2 недель в РКБ будет установлена кислородная станция, соответствующая всем современным требованиям. С ее появлением отпадает необходимость постоянно закупать кислородные баллоны. Оборудование имеет огромное значение для врачей, с правилами эксплуатации которого они ознакомлены. Когда говоришь мониторы, шприцевые дозаторы, кажется, такое несерьезное оборудование, а на самом деле раньше, чем глаз медсестры и врача поймет, что больной ухудшается, нам это показывает монитор. То есть там стоит тревога, и
при любом перепаде и выходе параметров за границы тревоги, там ставится лимит, сразу начинает оборудование сразу начинает нас об этом информировать, что что-то происходит с больным, что он в худшую сторону как-то меняется. Вот. Это происходит за долю секунды. По словам главврача ИРКБ, ни одна койка в реанимации не должна быть без аппарата ИВЛ, монитора и шприцевого дозатора. И вот благодаря поддержке федерального центра эту проблему удалось решить. Светлана Томова, Майрбек Мержоев. Новости 24. К теме медицины и врачей мы еще вернемся. Сейчас о насущной пока еще проблеме. В Малгобекском районе до сих пор перебои с водоснабжением. В частности, в селении Сагапши вода распределяется по принципу то недобор, то перебор. Село практически разделено на две части. Одна, где вода идет с напором, а жители другой половины видят ее летом только при обильных осадках. Таковы геологические особенности. Вникал в суть темы наш корреспондент. На некоторых улицах селения Сагапши воды вообще нет. Идет она только у жителей низины. Люди сетуют, что вода нужна не только чтобы попить и совершить омовение, но и поливать огороды и напоить скот. 80% суав чахиды, 90% цакачал кахиды яхлаца даята. Абукара значит холдика хокта о юхшхидольге дуацельге. Цаазда шаладара основной 100% хидуача шоссейные, южные, а емети гошеч, а мети гира хина азож. Алги меня стомашин. Ва это даже машин хидат я мала дагайлала варите. Хатан хайил жикс. А что телевидение ванде хайил жикс. Что там это ганги yoda голдахи. 15-16 лет без воды живем. Покупаем по 1500 бочку. Проблема действительно многолетняя. Решить ее сразу не получится. И вот теперь власти региона намерены разобраться в этом вопросе кардинально. Председатель правительства Владимир Сластенин поручил курирующим вице-премьерам, главе района сельских поселений и водоканалу приложить максимальные усилия, чтобы у людей наконец из крана потекла вода. Обращаюсь к главам муниципалитетов, в первую очередь Малгобекский район. Организуйте подвоз воды жителям. Прямо сейчас. Если не получается самим, просьба остальным муниципалитетам помочь с водовозками, потому что по Ингушскому региону водоканала всего одного водовозка там работает. Поэтому здесь необходимо Малгобекскому району помочь. Около 3 недель, когда из крана все-таки пошла вода, жители обрадовались и подумали, все позади. Но счастье длилось недолго. Проблема очень скоро должна сдвинуться с мертвой точки. Главой республики поставлена задача приобрести все необходимое оборудование, чтобы жители были обеспечены водой. Ну а пока для бытовых нужд будут подвозить техническую воду. По словам зампреда правительства Ингушетии Тимура Фаттахова, с МЧС достигнута договоренность. Главы сельских поселений звонят просто 01. И таким образом могут заказать себе техническую воду, то есть 8-кубовую емкость, достаточно оперативно бывает в 10 поселениях, где нужна техническая вода. Проблема не только в отсутствии воды, но и в ветхих сетях, которые не выдержат высокого давления, и ее должны решить скоро. Люди перестают поливать огороды, вода высвобождается, она появляется. Нету дождя, поливают огороды, дворы моют. Сколько раз мы там обращались, да, чтобы хотя бы вот там, где она есть, к ней бережно относились. Но никто особо не прислушивается к этим нашим обращениям. По словам руководителя администрации Малгобекского района, глава Ингушетии ведет переговоры в Москве, чтобы построить в республике новый водозабор и подать воду из расчета 100 тысяч кубометров в сутки. И есть надежда, что проблема с водой в Малгобекском районе будет решена окончательно. Зелимхан Калоев, Магомед Дидигов, Новости 24. В НГУ сегодня награждали медалями и грамотами волонтеров-медиков всероссийской акции «Мы вместе», которые помогали больным и нуждающимся в непростой эпидобстановке. Об этом Тамара Хашагульгова. Очень надеюсь на то, что вы будете внимательными к нашим больным, что вы будете бескорыстными. Эдакие бойцы невидимого фронта, грамоты, медали и благодарность, которую не выразить словами. Это все для них, волонтеров-медиков, которые приняли на себя первые удары коронавирусной инфекции наравне с опытными врачами. Удачи, успехов и здоровья. Здоровья всем нам. Здоровья всем нам.
Их не было видно, но поддержка, которую они оказывали, была вполне ощутима все это время. Акция взаимопомощи «Мы вместе» объединила более 100 тысяч человек по всей стране. За все время самоизоляции помощь получили более 2 миллионов человек. Мадина Буружева – студент-психолог в числе 20 отличившихся ингушских волонтеров. И это ее первая медаль, полученная на таком благородном поприще. Надеется, что не последняя. Это все-таки приятно, когда ты понимаешь, что тебя оценили и тебя понимают. А на самом деле наши волонтеры, то, что они совершили, это и есть подвиг. Не зря вручили им медали. Это сильно. Хочется работать дальше, когда ты понимаешь, что твой труд ценен. В послужном списке ингушских волонтеров более 1000 человек. Они помогали тем, кто вынужденно остался дома, не подвергали риску себя и своих близких. А вот добровольцы, напротив, рисковали здоровьем ежедневно. Юнус Дарсигов, руководитель регионального отделения волонтеров-медиков, признается, что даже сам успел подхватить коварный ковид. Было такое повышение температуры незначительное, но затем уже состояние немного ухудшалось. И все-таки 2 недели я сидел дома на карантине, пока, значит, здоровье немного не улучшится. Безусловно, было страшно, но больше всего мы боялись заразить домашних, родных, потому что они более находятся в зоне риска. И все-таки мы как молодые, мы это могли перенести его бессимптомно. У каждого из них был свой фронт работы. Одни были в красной зоне, содействовали врачам, медсестрам, ставили капельницы и делали уколы. Другие трудились уже вне медучреждений, собирали продуктовые наборы, лекарства, помогали больным и тем, кто оказался в трудной жизненной ситуации. Мы создали фонд, наш волонтерский, именно волонтеров-медиков, складывались, то есть из пожертвований потом собирались суммы, на эти суммы мы приобретали продуктовые наборы. После 2 месяцев этой работы с Москвы были выделены средства, на эти средства были приобретены 20 тысяч продуктовых наборов, то есть 20 тысяч пожилых людей, малоимущих семей получили эти продуктовые наборы. Волонтеры-медики – настоящая гордость своих преподавателей, которые уверены, что вырастили достойную смену. Но ценность волонтерства сложно переоценить, ведь помощь нужна не только в особо сложные периоды, она необходима ежедневно. Мы работаем для того, чтобы, когда наступят вот такие, скажем, ненастные дни, плохие дни, вот эти дети выходили, так сказать, и оказывали помощь больным. Мы, в общем-то, не сомневались, что это будет именно так, и горды тем, как они себя проявили. И проявили они себя по-настоящему, по-человечески, так сказать, как должно вести себя в этой ситуации медики. Впереди новые свершения и новые задачи. Времени на передышку нет. Ведь прямо сейчас немало тех, кто ждет своих волонтеров-медиков. Тамара Хашагульгова, Асхаб Белакиев, Новости 24. Жители многоквартирного дома в Назране сетуют на условия жизни в нем. Затопленный подвал, комары, плесень, стены, которые буквально рушатся. По факту многоэтажка в аварийном состоянии. Де юре такого статуса у этого жилья нет. И несмотря на это, городские власти нашли альтернативу, предложили переехать в новый микрорайон. Но встретили сопротивление. Жители аварийки не готовы переезжать в другое место. Почему между бытом с комарами или в новых квартирах они выбирают первый вариант, узнала Тамара Хашагульгова. Двухэтажное здание с покосившейся крышей, отслаивающейся штукатуркой и стенами, буквально расходящимися от старости и сырости, давно стало пристанищем для мух и комаров. Но не только для них. В доме еще живут люди, если, конечно, это можно назвать жизнью. Ибрагим Шибилов поселился здесь еще в 1984 году. С тех пор ни минуты покоя. При каждом ливне протекает крыша, затапливает подвалы и подъезды. Поднял где-то на 60. Вот крылечко, сейчас вы видите. Это вода становится, она мне сюда заходит. Вот сюда поднимается на площадку, сюда во двор идет, когда дождь. Комнату идет, вот поднимается через эту площадку, комнату идет. Сильный дождь, он идет, я ее поднял. Сверху еще деревянный сделал, уже деваться некуда, вода идет нам. Я хожу постоянно, лопатой ее выкидываю, эту воду. Вот как часто у вас затапливает? Как дождь, так и затапливает. Двухэтажный дом в заводском районе Назрани построен еще в 60-х годах прошлого века. Капитальному ремонту не подвергался ни разу, говорят жители. А вот затапливает подвалы с завидным постоянством. Решить проблему после обращений вызвалась местная администрация. К нам обратились жители дома, что у них канализация переливает.
И вчера совместно с работниками водоканала мы полностью всю эту территорию почистили, все привели в порядок. Теперь канализации нету, она сама уже уходит уже самотеком. Часто возникает, потому что трубы, все это аварийное, и дом сам аварийный, поэтому проходит эта ситуация. Однако откачать дождевую воду и устранить течь, которая то и дело возникает из-за порывов, не значит решить проблему. Как говорят местные, сегодняшний сценарий повторится снова, стоит только выпасть осадком. Канализация не работает, воды нету, свет мы сами собрали, деньги делали. А что мы трещины везде. Пенсионеры, инвалиды. Власти города пытались решить вопрос о статусе дома. Разработали инвестиционный проект, по которому жильцам полагались квартиры в новом микрорайоне Юбилейный. Однако на такие условия согласились лишь единицы. Большинство любимый заводской район покидать отказались. Если нас переселяют куда-то, пусть переселяют. Вот эти дома, вот это, 3 дома здесь, они должны на этом месте нам дать. Если нет, оплатите нам стоимость этих квартир, и мы уйдем. Нам не надо ни ваших квартир, ничего не надо. В доме, скрытом от посторонних глаз, среди деревьев и многоэтажек, проживает порядка 7 семей. Это 30 человек, которые решили не оставлять свое пристанище. К слову, здание хоть и является аварийным, но не попало в программу переселения из ветхого аварийного жилья. Как объясняют местные власти, сделать это за счет собственных средств они тоже не могут. Муниципальный бюджет не рассчитан на такие расходы. Решением вопроса данного домовладения на сегодняшний день в администрации никаких, ни федеральных, ни муниципальных, ни республиканских бюджетов заложенных средств нет. Только путем привлечения инвестора из небюджетных источников. Вот понять этого они как-то не могут, не хотят они этого понимать. Вот если бы они тогда взяли бы свое жилье, когда власти решали по паводку, решали их вопрос и переселились бы, как бы большая часть отселилась, то на сегодняшний день этого дома не было бы, и эта программа сама тогдашняя была бы закрыта. Вопрос был бы закрыт. Ну а пока жителям только и остается ждать и верить, что их проблема все-таки решится. Власти города обещают найти инвестора, который согласится разрешить проблему. Тамара Хшагульгова, Майырбек Миржоев, Новости 24. После триумфальной тройной победы Альберта Хамхоева, Али Измайлова и Исмаила Илиева на турнире Cold Wars наши боксеры сегодня возвращаются и уже возвратились домой. Как встретили файтеров, расскажет Идрис Ижиев. Их победа, безусловно, заслуженная. Наши спортсмены готовились принять участие в престижном турнире Cold Wars по профессиональному боксу. Упорные занятия, тренировки и оттачивание мастерства принесли свои результаты. В итоге 3 победы в копилке спортивной Ингушетии. Встретить чемпионов в аэропорту Магаз собрались родственники, друзья и спортсмены. Эти несколько дней они переживали и болели за наших файтеров. Ему важно это ее встречать, бедал, ищем лут, умерк это бахс мнаха, умерк бахс ванаха, до госдуахаш, ему целых кигнах дал ищ был мерка. Больших гематом, а тем более рассечений нет, но это не значит, что бои прошли очень легко, а соперники были проходные. Напротив, противники ингушских спортсменов – опытные боксеры, 2 из которых и совсем не знали поражений. Для победы нужны были козыри, и наши профессионалы их нашли. На протяжении последних месяцев они усиленно тренировались в горах нашей республики. Как мы с моим тренером Вели Мамедовым планировали этот поединок, так он и в таком темпе, в таком духе он и прошел. Соперник был крепкий, очень небитый, и поэтому его нужно было там держать на дистанции, обыгрывать, что я и сделал. Хотел бы сказать огромное спасибо всем жителям нашей республики, которые за нас болели и переживали эту победу. Я возьму на себя ответственность сказать за Али и за Исмаила. Мы все посвящаем нашей республике. Если Али Измайлов буквально уничтожил своего оппонента, отправив его в технический нокаут в 5-м раунде, то Исмаилу пришлось повозиться с соперником, ведь против него сражался боксер высокого роста и с чрезвычайно длинным размахом руки, что делало его выпады очень опасными. Да никаких проблем не было в подготовке. Я готовился как обычно, тренировались. Единственное, спарринг-партнера было найти очень сложно по росту, потому что мой соперник был очень высокий. Рад, что я выиграл, что порадовал своих
земляков, свою республику. Своими достижениями в разных видах спорта наши богатыри радуют не только Ингушетию, но и всю страну. Безусловно, яркие выступления на профессиональном уровне не только радуют болельщиков, но и способствуют популяризации бокса в нашем регионе. Любой вид спорта, любой результат, он влияет на подрастающее поколение. Кто-то выбирает бокс, дзюдо, борьба, без разницы. Но результат остается результатом. Чемпион мира или чемпион профессиональных боев, чемпион Европы – это звание в каждом виде спорта. Это звание самое такое серьезное. Поэтому ребята стремятся. С каждым разом больше наплыв бывает, разные виды спорта. Я думаю, дальше у нас будет еще больше вот таких чемпионов, спортсменов, похожих на этих ребят. После триумфа ребята смогут отдохнуть и прийти в себя. Однако расслабляться они не думают, ведь пандемия нарушила все расписание в мировом спорте. Поэтому надо наверстать упущенное. Желаем удачи в дальнейших боях. Идрис Ижиев, Майырбек Миржоев, Новости 24. Следите за новостями на канале Ингушетия и до встречи в эфире.